Жудрик автору и Андрею Серафимовичу и Альбину Леонтьевну. Ну, во-первых, сердце наполняется радостью, что память хакасского народа, культура Хакасии пополнилась вот так, как Геннадий Григорьевич сказал, еще кирпичом памяти великого человека, адмирала. Вы знаете, вот такой интересный случай. Буквально неделю назад, где-то я дома так лежу, размышляю, думаю, что-то я давно не слышала о Брониславе Семеновиче ничего. Вот просто удивительно. И приходит через неделю этот день его такой великой благодарной памяти жизни, его великой деятельности этого человека. Но я еще хочу сказать, что я совсем недавно по поручению Валентины Николаевны Тугужековой анализировала замечательную книгу Валерия Полежаева «Хакасия судьбой дарованная». Там замечательные очерки, эссе, воспоминания различные, тоже о замечательных людях Хакасии, о замечательных местах, дорогих местах. Воспевается красота хакасской земли и красота души хакасского народа. Вот как раз как мы все это дарим миру и человечеству. Такой великий подарок. Хакасия и добрых, великих, замечательных, мудрых хакасских людей. И вот я уже тогда, когда анализировала эту книгу, подумала, сколько теплоты он, сколько души вложил в этот свой труд, описывая каждое место. Но у него каждое место, вот это вот красивое, оживает образом красивых людей. Все это оживлено. И вот, наверное, мне бы тоже хотелось получить дар. Может быть, Валера соизволит или кто-то соизволит подарить эту книгу. А Валерочка мой ученик, мой студент, мой член литературного объединения Георгия имени Суворова, а теперь писатель и журналист. Так что я рада сегодняшнему дню и рада новому успеху Валерия Викторовича Полежаева. Спасибо. Спасибо. Продолжение слова Альбины Леонтьевны. 30 числа состоялось заседание Рецензионного совета. И лауреатом премии имени Домажакова стал Валерий Полежаев. Да. Альбина Леонтьевна. Представляли мы, рецензент Альбина Леонтьевна, так что вы ей эту книжку должны подарить. Как и я меня представляла на премию Домажакова. Да, мы представляли. Господи, огромное спасибо. Ну вот. Так что мы вас поздравляем. Ну, уважаемые друзья, я думаю, что действительно вот сейчас и Андрей Серафимович, и Григорий Ильич едут поздравлять Бронислава Семеновича в Москву. И вот мы тоже поздравляем его, и Андрей Серафимович просим передать двухтомник Николая Федоровича Катанова. На будущий год Николаю Федоровичу исполняется 155 лет со дня рождения. В этом году мы отмечаем 155 лет со дня рождения Ивана Матвеевича Штыгашева. Мы выиграли грант и проводим международную конференцию памяти Ивана Матвеевича Штыгашева. Да. Поэтому те, кто присутствует, посмотрите на нашем сайте, мы приглашаем вас для участия в этой конференции. Мы уже здесь обсуждали, уже есть заявки из-за рубежа, и практически откликнулись большая часть регионов Сибири. Поэтому не обижайтесь, кому книжки не достались, потому что это только первый вот такой небольшой тираж. После приезда Андрей Серафимович раздаст эти книги всем школам, Министерство образования, я думаю, что и Министерство культуры, и библиотеки централизованно получат эти книги в библиотеке, как в школьной, так и в нашей по линии Министерства культуры. Поэтому большое всем спасибо, и прежде всего спасибо Андрею Серафимовичу, Валерию Полежаеву за эту уникальную книгу, которая восполнит библиографию нам, научным работникам, для дальнейшей исследовательской работы и о вкладе наших земляков
в целом в истории нашего региона. Большое всем спасибо. Я думаю, что здесь, чтобы доступ был общий большой, думаю, на сайте научной библиотеки разместить электронную версию, Валерий Викторович. Можно было, чтобы доступ было, и электронно можно А нам скачивать дайте современно. через нашу библиотеку, мы выставим на нашем сайте. Ну, давайте. Давайте на Электронную нашем версию сайте. даете, и Да, на нашем тогда сайте он доступен выставим. будет абсолютно тем, кто желает. Вопросов если нет, спасибо. Вас с праздником. Спасибо всем. Николаевна, Ой, слушай, нет.